Итак, сегодня расскажу про мои отношения с азиатскими языками. В данной ситуации, наверное, не наверное, точно, у меня проигралось так: никогда не говори никогда. Если взять вот прям сначала, то получается, я вообще никогда не имела никакого интереса к Азии, ни с культурной точки зрения, ни вообще никак просто. Я не знаю почему, я как бы особо ничего об этом не знала, но при этом мне было такое ощущение, что типа культура очень другая, хотя я очень такой вот прям flexible человек, который ко всему может подстроиться, но почему-то мне как-то вообще, я никогда, ну вот вообще никогда об этом не думала. Вот. И я даже помню, как-то года 2 назад меня спрашивали еще и до этого, что типа: ты бы хотела поехать в Азию? Я такая: нет, что там делать, не хочу. Вот. И все мои знания по факту ограничивались Алиэкспрессом с Китая, аниме с Японии и этой морковкой по-корейски. Хотя я даже не знала историю, почему ее так назвали, морковка по-корейски. Вот. И, соответственно, что? Вся история у меня с языками началась с того года, с 23-го, именно с азиатскими языками. В принципе, у меня тоже никакого интереса не было никогда к ним, я даже вообще не представляла, что это и как это. В общем, сначала расскажу про корейский, потом расскажу про китайский чуть-чуть. Потому что китайский я только начала учить, и как бы в силу того, что я была очень загружена до этого, я очень медленно его учу, но мне он прям безумно нравится. В общем, и сами причины, почему их начала учить, вот эта история, особенно с корейским, она просто умора. Вот, потому что, ну, это такой бред, кажется, но при этом вот вылилось такую вот интересную историю с языком. В общем, начну с корейского. Все началось, наверное, еще в году 18-м, когда я наткнулась на фильм американский, он из 3 частей состоит, называется «7 парням, которых я любила раньше». Ну, это чисто такой для подростков, фильмец. Я обожаю такие легкие фильмы. Немножечко проспойлерю. Там история про семью, у которых отец был американец, а мать была кореянкой. И вот там в этом фильме рассказывается про старшую сестру. Сестер было 3. Ой, не про старшую, а про среднюю сестру. Вот. Ну, как бы я посмотрела, мне он очень понравился и так далее. И потом, в каком году? Да, в том году, в 23-м году, я видела, что вышло продолжение этого фильма в виде сериала, уже как бы продолжение про младшую сестру. Вот, я тоже посмотрела этот сериал очень быстро, мне такие нравятся вещи, вот. И тоже там, но там уже было именно действие в самой Корее. Я тоже на это вообще никак не обратила внимания и так далее. И потом, это был, помню, май, и потом я стала замечать, что у меня в Ютубе, например, там, в Инстаграме, везде стали появляться всякие азиаты, хотя, ну, там, может, как-то рандомно периодически я видела видосы какие-то, смотрела с ними, но как бы вообще внимания не обращала. А здесь у меня просто они везде стали. Я думаю, блин, что за таргетированная реклама дурацкая? Из-за того, что я просто один сериал посмотрела, у меня теперь везде эти азиаты. Вот, я их игнорила, помню, все это, отписывала, что не надо мне их показывать и так далее. В общем, в итоге это продолжалось, наверное, месяц. В тот момент я уже испанский хорошо потянула, но я хотела с кем-то начать общаться, потому что старые мои знакомые, мне уже было лень с ними как-то общаться. Вот, решила найти новых. Зарегистрировалась, тогда у меня телефон был тоже плохой, не пришлось, приложение не могла закачать нормальный, типа HelloTalk или Tandema, кстати, очень рекомендую приложения эти. Они типа для обмена языками, но все равно там очень много всяких вот этих вот мужиков, которые хотят чисто познакомиться. Вот. Ну, в целом они хотя бы получше, чем сайты знакомств. Вот. И я их не могла установить, поэтому я решила сделать опять аккаунт в старом, это самый старый американский сайт, PenPals он, по-моему, назывался. Я помню, я еще пользовалась, господи, наверное, лет 12 назад, когда я английский вообще стала, ну вот, именно искать иностранцев онлайн, когда только этот сайт появился. Я помню, потом в 2018 году я его использовала. В принципе, там был хороший контингент. Вот, я там даже парня своего нашла вот тогда, вот, 12 лет назад. Вот. Я там сделала аккаунт, почитала отзывы изначально, и там было написано, что очень много появилось мошенников после ковида.
Вот, из камер всяких и так далее. Но как-то я на это не обратила внимания, я зарегистрировалась, только сделала аккаунт, и знаете что? Мне первый написал какой-то пацан, кореец. Я такая, наверное, это знак, раз вселенная била мне вот так вот везде этих азиатов подсовывала, где только можно и нельзя. И у меня еще, помню, студентки как раз-таки, которым, да, я английский преподавала, они мне, вот особенно, помню, с 20-х годов говорили очень много там про BTS, про корейскую музыку. Я такая, что? Думаю, что такая маленькая страна, почему так популярна эта музыка вообще какой-то? Ну, типа, я-то даже их не расспрашивала, что это, кто это, я вообще ничего не знала об этом. Вот. И, в общем, я с этим пацаном, парнем с этого сайта такая, ну все, наверное, это знак. Вот. Я такая, ну ладно, все, мне туда надо. И, в общем, я подумала, все, сейчас я не буду спрашивать про культуру, про менталитет, про всякие штучки-штучки вот такие вот. Вот. И в итоге мы с ним стали общаться. Мы общались с ним 1,5 дня. Потому что потом его раскусило очень быстро. На самом деле у него очень офигенный был английский, я помню, я просто даже не знала, какой вот у них акцент у азиатов с английским. Я просто с азиатами вообще не общалась ни разу, вот вообще никак. Не знала, какие у них ошибки, потому что когда все равно ты, допустим, в зависимости от того, какой у тебя родной язык, когда ты учишь иностранный, у тебя определенные ошибки вылетают, исходя из своего родного языка, да? Вот, я такие вещи очень подмечаю, и в силу того, что я очень много общалась с иностранцами, с разными, я все вот эти вещи мелкие очень сильно замечаю. То есть мне как бы ни на слух, ни так не обмануть. Вот, и у него были ошибки, но были какие-то очень странные ошибки, они были больше свойственны, ну, то есть, как бы подумал, что они очень знакомые мне, вот. При всем при том, что он мне говорил, что, типа, у него было, что он учился в Америке 10 лет, но у него ни хрена не был ни американский английский, ни стилистика речи, ни вот всякие вот эти, как его, господи, идиомы и сленг, вот, ну нифига. Я такая, что-то тут не то, думаю. Окей, мы с ним вот, получается, целый день поболтали, и я на следующий день, получается, да, я что-то занята была, и под вечер я, получается, такая, ну давай опять общаться. И я такая, думаю, надо проверить его, потому что как-то не кажется, что он какой-то там вообще азиат. Вот, я была права, на самом деле. Я сходила в баню, пошла смотреть кино, выпила пиво, немножко еще расслабилась, и он мне давай писать вечером. Вот. Я говорю, давай-ка мы с тобой это поболтаем по аудио, либо видеосвязи. Он такой, нет, и вместо вот этого начинают мне свои торсы присылать с кубиками. Я такая, нафиг мне твои секспакс, мне нужно твою моську увидеть, короче. Вот, потому что я не хочу тратить время на вот эту всю фигню. И в итоге он мне давай отсылать аудиосообщения. И тут я понимаю просто, что это индус. У индусов, на самом деле, если у них английский как бы второй язык, то у них безумно ужасный акцент, так же, как и у арабов, потому что, ну, у индусов больше похожий акцент на русский, на самом деле, потому что там тоже есть смягчение согласных, как у нас, и так далее. А у арабов просто в силу их специфики звуков арабских, да, которые идут не во рту, в полости, а именно в горле, поэтому им очень тяжело избавиться от акцента. Но я общалась до этого с индусами, которые выросли, допустим, в Европе, и у них все равно, так как все равно родственники-то иногда общаются на хинди, соответственно, у них еле-еле такой проскакивает индийский акцент, но в целом у них чисто английский. Вот. А те индусы, которые, допустим, учили английский как второй язык, понятно, там раскусить их можно. Но у этого чувака, я должна заметить, у него был очень хороший английский, очень. И даже когда он мне отправил аудиосообщение, у него акцент был еле заметен. То есть, видимо, шлифовал он его как бы очень хорошо. Но для меня, для моего слуха, это было вот, ну, пипец очевидно, ну, то есть, ну, вообще. И потом до меня дошло, что как раз такие вот ошибки, которые он делал, там, грамматические, либо стилистика речи, которая у него была, она как раз таки вот и похожа была на индийский и арабский, что мне показалось очень похожим, да, каким-то, потому что до этого как раз таки я много вот с арабами, ну, и с индусами в том числе тоже общалась. Вот, соответственно, я такая, ах ты, думаю, падла. Я не знаю, честно говоря, что эти мужики там ищут.
То есть либо они с камерой, что вероятнее всего, потом на деньги разводить девушек, либо они просто, я не знаю, им делать нечего, они притворяются, не то что там себя фотошопят, а притворяются вообще другой расой. И зачем вот это в взрослом возрасте сидеть и тратить свое время на такую ерунду? Вот я искренне этого не понимаю. И я так обломалась, я-то уже свыклась с мыслью, что типа, ну как бы, все, я сейчас узнаю про культуру и ты. Вот. Я такая, бац, облом. Я решила не сдаваться. Я такая, я ему тоже сказала, что либо ты мне еще звонишь, либо я тебя блокирую. Он меня сам заблокировал. Вот. И я потом думаю, ладно, найду кого-нибудь другого. Стала искать на этом же сайте каких-нибудь тоже азиатов, девушек там вообще не было, одни парни были, там было всего на 5-6 аккаунтов, и я когда их прочитала, вот этот introduction, который есть, в общем, в итоге, походу, это один и тот же чувак был, потому что вот стилистика писанины вот этой всей, она была очень похожа на самом деле. Вот. Я такая, блин, короче, вот, и я ну ладно, ну и фиг с ним, нет так и нет. Прошла неделя, мне опять эти все видосы в ютубе все вылетают с этими азиатами и так далее. Вот, я решила так чисто из-за того, что я же испанский, английский как бы учила, поэтому я решила, что окей, я посмотрю, что там за языки. Мне просто интересно стало. Стала смотреть разницу японского, корейского, китайского. Вот. Ничего особо не поняла сначала, такая думаю, чё? Вот, Потом как-то я думаю, ладно, посмотрю еще раз. Смотрела на неделю, наверное, я это все изучала. И потом я стала смотреть корейский именно. Что там же алфавит, очень похож на арабский. Одна как бы палочка, да, буковка типа, один звук, все. Вот, не как китайский, например, да. И я такая, ну, думаю, ладно, сделаю, запишу-ка алфавит. Записала алфавит. Потом еще, думаю, и сижу и такая думаю, нафига, зачем я это все записываю, я же вообще его не хочу учить. Мне, в принципе, не очень нравилось изначально их, не то чтобы сам язык, а именно их вот эта вот жестикуляция, мимика, вот эти всякие звуки и т.д. Ну, не совсем не нравится, но сейчас-то я уже, конечно, привыкла как бы в целом, вот. Тем более, нет никакого резона его учить, если вы там не какие-то фанаты кей-поп, потому что, ну, мне интересов не было, вот. Про кей-поп и все остальное я вообще как бы ничего не знала, даже не знала, что такие BTS. Просто слышала там где-то, ну, в целом. Вот. И я думаю, ну нахрена мне нужен, как бы, знакомых у меня тоже нет никаких азиатов. Думаю, чё, зачем? Ну, как-то меня так понесло вот в это изучение. Думаю, ай, ладно, фиг с ним. Думаю, интерес появился, думаю, именно к этому языку, в смысле. Хотя, по факту, объективно мне не нравился. Ну, в целом, нейтрально. Думаю, ладно, если что, брошу вообще как бы спокойно. Ну и в итоге прошел год, я его так и не бросила. Вот. И как бы вот есть такое впечатление, очень сильное ощущение, меня это просто тянет. Не знаю почему, нахрена он мне нужен по факту. Получается, я целый год изучаю язык, который мне нахрен не нужен, друзей у меня нет. По корейцам я не тащусь, как бы музыку, да, я сейчас уже ее слушаю, но в целом я никакой там не фанатик, ничего, просто как и все остальную музыку других стран я тоже слушаю. И вот здесь вот такая интересная штука, что типа говорят о том, что изучение языков там требует мотивации, там ты. Ну да, честно, я в математику не особо верю, потому что опять-таки на моем примере изучать китайский, изучать корейский для меня нет никакой мотивации вообще. Вот, но почему-то меня туда тянет. Вот тянет и тянет. Я не знаю. Ну, это что-то на эзотерическом, конечно. Вот. Думаю, раз тянет, значит, мне туда и надо. Вот как бы такое тоже бывает. Вот. Ну, конечно, меня уже вот это вот бесит тема, что сейчас, когда ты кому-то говоришь о том, что ты изучаешь там китайский, корейский, что-нибудь еще, они такие, ой, ну все, кей-поп, да. Я такая, нет. По факту начала учить корейский, просто из-за такого тупого, такой глупой какой-то ситуации с этим индусом с камером, да, ну вообще бред же, вот, но зато весело, на самом деле, есть что рассказать студентам своим и так далее, вот. Ну, на самом деле, корейский для меня оказался, он похож очень на турецкий в плане грамматики, да, то, что там добавляются различные суффиксы к концу слова, которые определяют определенные, которые показывают определенные грамматические конструкции, да. Вот, то есть надо мозг с этих европейских языков очень переключать на вот такое вот, и он мне на самом деле
немножко сложнее дается, даже чем арабский, чем китайский, как ни странно. Вот, про всякие португальский, испанский, английский я вообще молчу там легкотня, потому что они по факту одинаковые, ну, да, система вот в основном. Вот. И несмотря на то, что в корейском не такие уж и сложные звуки, ну, для меня, например, да, но, честно, я очень плевалась именно про произношение, потому что я не так тяжело было даже вот это аньонсио проговаривать, что я прям не знаю, вот, капец просто. Почему-то вот именно в произношении вот оно у меня как-то... Хотя я тоже долго сидела над звуками, конечно, да, но именно вот эти слова читать для меня тяжело, хотя, блин, в арабском не тяжело, а здесь тяжело. Но в арабском, на самом деле, там сами по себе просто звуки очень тяжелые, поэтому там такое немножко другая ситуация, вот. А здесь, казалось бы, звуки легкие, но читать для меня как-то вот, не читать, а проговаривать, да, и читать, наверное, тяжеловато. Вот, но в целом потом уже привыкла, на самом деле, и уже как бы сейчас так хорошенько прет. Единственное, что да, из-за того, что загруженности я очень медленно их учу, вот, но вот сейчас как раз-таки собираюсь там работу свою сократить и просто посвятить полгода-год просто тупо изучению языков, потому что ебись оно все конем, как бы, я не хочу это растягивать на кучу лет, я хочу быстро все сфокусированно сделать, вот. И что еще? Кстати говоря, вот тоже про изучение языков другого. Например, в русскоязычном YouTube и так далее я не особо-то и нашла каких-то хороших преподавателей, либо школ. Точнее, есть там тройку неплохих школ, в которые бы я пошла, если бы, например, у меня было бы там, не знаю, куча денег и мало времени, и мне нужно было очень быстро бы это все подтянуть. Но так как я, в принципе, пока сама справляюсь, я могу и сама бесплатно позаниматься, и как бы для меня это, ну, становится больше, когда я сама учусь. Вот. Хотя с преподавателями тоже хорошо учусь, в принципе, вообще для меня нету никакой разницы. Вот, но в целом это все очень какое-то очень странное, то есть для меня, не буду уже говорить про минусы их образования, преподавания, да, так скажем, но мне это подходит, ну, процентов на 70 на самом деле, хотя, опять-таки, я рекомендую учить второй язык, третий язык, точнее, грамматику, основываясь на своем русском языке, а всякие там слова, определения, либо еще шлифовать ту грамматику, которую вы уже изучили, на другом языке. И вот когда я стала смотреть звуки корейского, потому что, опять, для меня это боль, я переучиваться больше произношения никогда не буду. Я изначально все вот сейчас эти языки именно дрили прям произношение очень сильно, потому что все, не английского хватило. Вот. И вот, грамматику я рекомендую изучать на русском, да, на своем родном языке, например, для меня, потому что оно, несмотря на то, что я русскую грамматику вообще как бы не знаю, но мне проще сравнивать своим языком, да, при этом я знаю очень хорошо грамматику английского языка, да, но уже потом, как вторая тема, можно вот именно, и лексику особенно я учу на английском языке, да, видосы я все смотрю, даже грамматику, которую я уже изучила, я смотрю в следующий раз, вторым разом на английском языке, и я нашла очень много классных каналов на YouTube по поводу корейского языка, и про грамматику, и про всякие полезные штуки, и так далее, просто. И особенно вот это произношение, о котором я не договорила, да, я смотрела и китайский то же самое, и корейский, и арабский, я все произношение смотрю на английском языке, как объясняется, потому что на русском я ничего найти не могу. Я даже испанский не нашла на русском нормальное объяснение, как, куда язык ставить, чтобы как правильно все эти звуки делать. Вот как бы для меня, ну, тоже такой нюанс, то есть, типа, как будто бы иностранные вот эти, да, преподаватели, там, или школы, либо просто какие-то блогеры, полиглоты, как будто больше дают такого бесплатного и понятного материала, а у нас как будто жопят, вот, ну, есть такое, на самом деле, не везде, но очень чувствуется, вот. Поэтому для меня вот этот английский спасение вообще просто. Я не представляю, что бы я делала, если бы я на русском учила корейский, ну, блин, это вообще, вот. Я потом, наверное, сделала подборки YouTube-каналов, да, и всяких книг по корейскому, потому что там много есть офигенных штучек. Я нашла. Вот. Теперь я расскажу по-китайски. По-китайски очень коротко, потому что в целом японский мне не очень нравится, хотя у меня вот футболочка с раменом и с японским каким-то, тут что-то на японском нашпрехано. Японский я учить, в принципе, не хочу, мне он особо-то не нравится, я не фанатик аниме, вообще ничего.
Вот. Что еще? Так, что я глюканула меня в системе. Окей. Про китайский. В общем, японский учить не хочу, китайский... Как я начала учить китайский? Вот эта вся тема, которая сейчас идет, типа, вот, Китай наш друг, ну, чисто из-за политических причин, для меня это, конечно, вообще нифига. Ни мотивация, ни причины учить ничего, вообще не советую так ориентироваться ни на что оно такое. Ориентируйтесь на свои хобби, на свои интересы, либо просто потому, что вам нравится. Все. Все вот эти экономические, политические причины, какие-то там не было касаемо, вот там можно работу найти с этим языком, а с этим нельзя, вообще не работает. Все так меняется в мире, что, ну, блин, ну это очень хило, пока вы выучите язык, реально 100 лет пройдет, ну да, да, фигурально, но все, куча всего изменится, понимаете? Поэтому, но все равно, если вы знаете один язык, хотя бы, не странно, это будет вам, ну, просто плюсом, вот просто плюсом огромным. Вот. Касаемо китайского. Касаемо китайского, у меня есть студентка, короче, такая, приветульки тебе, если смотришь. Вот, она меня спрашивала, когда я рассказала эту всю историю про корейский и так далее, она меня стала спрашивать, не хотите ли вы учить китайский? Я такая, нет, ты что, какой китайский? Там иероглифы, мне он не нравится особо, да ну нафиг, типа, и так далее. Плюс там диалектов, ну, немного, но есть, но как в арабском, поэтому это, ну, такая задача вдвойне тяжелее, как бы. Вот, я такая, не-не-не, я помню, она меня спрашивала раза 3-4, наверное, это, я такая, не, ни за что. А потом меня туда потянуло. Я не знаю почему, но я как-то посмотрела тоже по китайский язык, думаю. И самое ржачное, что вот это моя мотивация, как бы, мотивация, причина, почему я учу китайский, я вообще, как бы, на самом деле, нет никакой цели выучить его и говорить на нем свободно. Когда я обычно так говорю, у меня всегда получается наоборот. Вот. Но у меня такая причина. Я просто его взяла как доп. Язык, просто для развития мозга, для развития ума. Знаете, как некоторые решают там задачки математические в 40 лет, чтобы вот просто мозг работал. У меня также с китайским, потому что он все-таки такой очень отличающийся, тональный, и всякие иероглифы там и т.т., что для меня вообще мозг ломает, потому что я тоже, когда арабский стала учить, там же вязь-то идет, надо писать слева направо, да, а не справа на... Ой, фу, наоборот, справа налево. Я тогда помню, у меня так вообще мозг просто завис, короче. Вот просто я... Сначала, я помню, целый месяц сидела просто вот... У меня... Я не знаю, что с мной в голове было, но потом, когда я оклемалась, у меня так все заработало. Трынк! Мне даже потом и испанский лучше пошел после арабского. Ну, прикиньте, да? То есть мозг вообще такая штука, просто обожаю. Вот. И здесь, в силу того, что он очень такой отличающийся, я думаю, было бы классно, на самом деле, вот чисто для разминки ума. То есть мне реально нет цели на нем разговаривать, хотя, наверное, я это дойду, но я понимаю, что нужно сидеть, будет эти иероглифы запоминать, писать, и ты. Ой, и тональности вот эти, хотя по факту там нет ничего сложного, там нужно разобраться четко, какой тон как звучит, четко. И потом просто свой слух накат. По факту это тупо навык. Навык. И все. Нужно потратить просто больше времени, усилий и внимательности на это, и все. Потом все как по маслу пойдет. Реально. Вот. Есть опять какие-то особенности, конечно, в каждом языке. Вот. И я помню, вот эта моя ученица, она говорит, да-да, вы мне говорили, что вы не будете учить китайский. Вот. До сих пор меня это вспоминает, и когда я сказала тоже о том, что это чисто мне для развития ума, а не для того, чтобы говорить по факту, она такая, ну да, типа, все обычно учат, чтобы говорить, а вы какой-то странный у вас, типа, это причина какая-то, ну, конечно, она поржала, прям вообще поугорала, вот, но так необычно, но так оно и есть. То есть, опять, второй пример, когда у меня нету мотивации учить язык китайский, я не учу его ни по каким политическим либо другим причинам, у меня нет ни одного друга китайца. Я в целом хотела бы, конечно же, посетить уже и Азию, естественно, уже, конечно же, но мотивации у меня учить его нету никакой. И причина странная, почему я его учу, но все же я его учу, вот. И, ну, вот у меня всегда таким вот макаром каким-то выходит, вот
Вот. И самое ржачное, самое смешное в этом в том, что когда вот с такой а-ля мотивацией я что-то делаю, у меня в этих делах самые охрененные результаты. Просто мне кажется, тут еще такой ключевой момент, просто от себя отъебаться и все. Позволить себе вот просто идти по течению, хочу учу, хочу не учу и так далее. То есть, но опять это работает, наверное, для очень, не знаю, осознанных людей, возможно, в какой-то степени, потому что для меня, когда я себя вкладываю в какие-то рамки, я, наоборот, ничего делать не буду, вообще ничего. Вот. И чем больше даю себе свободу, тем больше и эффективнее я, получается, работаю. Вот такой у меня какой-то, так у меня голова думает, моя психика так думает, поэтому вот. Так что я просто, мне очень даже интересно узнать и посмотреть, может быть, кто-то из вас также учит языки. Они тупо, мне мама сказала, или там, мне на работе надо, либо что-то такое, какая-то формальная причина, а именно просто по кайфу для себя. Вот. Ну, как бы, да. На самом деле, такая... Вообще, на самом деле, тоже так, если посмотреть, английский я стала тоже вот... Ладно, не буду про английский говорить, я же рассказала, что про английский уже. Все. Окей. В следующий раз расскажу про... Что мне там еще осталось? Испанский, португальский и арабский. Вот. Арабская тоже у меня причина вообще тупая, на самом деле. Очень смешная. Я... Окей. Окей. Вот. А испанский и португальский у меня причина именно хобби. Вот, мое хобби. Так что так. Ладно, увидимся в следующий раз.